есть люди, ушедшие тихо в эпоху наград и славы. Им просто не свойственны нравы жаждущих крови психов. Иным выпадает карта венчаться с самой любовью, но лишь за доской гробовою приходят силы для старта. Есть люди, которым зависть слаще степного меда, глаза откровенность застит, боятся глаза восхода. В полумгле и тяжелом смраде улыбки контуры тонут, тонут в губной помаде, а с другой стороны в погонах. Разумеется, из них каждый тихо, спокойно мог бы безропотной маркой сажей двигаться в сторону морга. Сажал бы дерево каждый, каждый растил бы сына, чтобы сказать однажды: к приплоду растет скотина. Зачем эту землю топчут поэты и музыканты? Другие нужны таланты, толпа развлечений хочет. Кому, отвергающий данность, ты строки свои направишь, когда замечательно знаешь, за что продают благодарность? Зачем, своей жизнью рискуя, спасал ты чужого ребенка, если век его, как фотопленка, а судьба сердце в камень спрессует? Был ли ты таким многогранным, пока, не нырнувший в бездну, стал мерить любовь по граммам и равнять ее гирькой железной? Для того, чтобы стать человеком, нужно совсем немного уважать и ценить свою душу, уважая при этом Бога.